И всем привет! Сегодня я покажу, как поставить пак для Майнкрафта. любые Просто, как вам все Получается, нам нужно открыть корневую папку Майнкрафта. А по не обязательно корневую. Можно зайти в майн, но это будет долговато. Сразу скажу. тут я меня и арбуз арпа, и, и все же надо. Кастанами, <coughs> эм, вот. Чекай, там выйти в игру. Всю версию требуем, и текстур пак. Текстур пак скачивается по версии. Ну, я думаю, вам не составит труда скачать, а сам текстур пак. Ну, поставить это будет легко. Дуже легко. Гарантирую. Настройки. Пакет ресурсов. Ну, вот в нас стоит текстовый пак. А чтобы его сюда закинуть, нажимаем открыть папку с ресурсами. Открыть папку ресурсов и сюда закинуть на ну, наш как раз таки пак. Ну, просто так открыть. Все. Теперь можем переходить в Майнкрафт. И наш пак появляется, и мы ровно просто вот так вот ставим Нажимаем кнопку готово. И ждем, пока прозвонится свет ресурсом игра. Зайдем в мир. Любой. Ну, можно же также зайти на Бэтварс, так что вы скачала текстур пак ВВП. Вот, в ну, новом текстур паку это такая приемная лодочка. И руды тут тоже мне понравились. Что ж, теперь вы знаете, я скачать текстурпак Текстур пак для Майнкрафта. Ну, вот так вот. Да, это жарники с руды можем. В с другой стороны еще шейдеры. Да, мне кстати, нравится алмазный блок всем текстур пака. Я практически за алмаз буду строить, это что-то креативное, это что-то красиво. да, давайте попробуем, может быть, Вай... Mm.